Hello, nice to see you. My name is Полина Безбородова. I'm 10 years old, almost 11. I'm from St. Petersburg. My height is 132 centimeters. My foot size is 32 or 33. My weight is 29 kilos. I'm studying at regular school and cinema school. I like paint, sing, dance, swim, and I like animals, especially cats. А теперь я начинаю. Здравствуй, моя маленькая лапусечка. Сейчас я расскажу тебе сказочку на ночь. Жила-была старая бабка Кляча. Жила она в лесу, в старой избушке. Однажды к Кляче приехала ее вредная внучка Машенька. Вечером Машенька решила выйти погулять и свернула не на ту тропинку. И заблудилась. Она уходила все дальше и дальше от дома, а лес становился все темнее и страшнее. Повсюду жутко ухали совы, а их глаза моргали. У-у, у-у, у-у. От ужаса Маша споткнулась и упала. Вдруг она услышала лязг чьих-то клыков. При свете луны она увидела, как к ней потянулись ветви старого дуба. Они опутывали ее со всех сторон. В этот же момент Маша почувствовала, как земля задрожала. Из-под нее полезли корни векового дуба. Они связывали ее все сильнее и сильнее, так сильно, что Маша едва могла дышать. Природа мстила Маше за то, что она была так несправедлива к медведю. Последнее, что услышала Машенька, это страшный вой волка. Все, что осталось от Машеньки, это розовый платочек, который так ненавидел весь лес. А теперь, деточка, спокойной ночи.